Сколько у тебя будильников? 3, 5, а может быть 7? А может быть один, как и у меня? У меня через 2 недели приема вот этого интересного продукта T8 Meetup, который как раз регулирует циклы сна и бодрствования, и в составе содержит морской коллаген, эликсир молодости, уролитин А и CBXP комплекс, прошло чувство разбитости по утрам. И вуаля, я встаю без будильника. Хочешь так же? В описании под видео и в шапке профиля более подробная информация о данном продукте.